технологии вы как экс-руководитель очень высокого ранга вот какие бы вы сегодня конкретные шаги сделали бы для того чтобы будем говорить так резко изменить ситуацию в сфере энергоэффективности самое минимальное что необходимо сделать в первую очередь Положив все усилия Это как можно быстрее ввести стандарты Энергопотребления в особо энергоемких Отраслях, таких как жилищно-коммунальное Хозяйство, а именно Производство типовой энергии, поставка типовой энергии Поставка Питьевой воды Затем производство электроэнергии И поставка электроэнергии И затем уже переходить плавно К тяжелой промышленности, где Высокая энергоемкость, это металлургия Это химическая промышленность Если хотя бы десяток стандартов Этих сделать, мы сделаем ту основу, от которой можно отталкиваться. Что сегодня мешает тому, чтобы установить стандарты? Их нужно до конца разработать. К сожалению, в 2009 году разработка была сорвана. Несмотря на то, что в 2008 год было подготовлено все технические решения, технические задания для разработки стандартов, в 2009 году, к сожалению, руководство НАЭР на тот момент занялось другими вещами, вместо того, чтобы делать базу и прозрачные правила для сферы. Над этим работает сегодня кто-то? Вернее, продолжает кто-то работать? Из плана работы НАЭРа это не исключено. Я надеюсь, что новый руководитель Наэр должным образом обратит внимание, что это именно тот малозатратный с точки зрения финансовых, но механизм, который можно внедрить, при этом эффект, который возникнет после его внедрения, просто колоссальный. Спасибо, Игорь Юрьевич, что пришли к нам в студию. Вот. а я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Черкашин, почесний президент Всеукраїнського об'єднання Фонд енергоефективних інвестицій.